Ну что ж, продовжуємо наш такий кулінарний марафон. І до нас на нашу святкову кухню завітала Валентина Васильевна Бажан, главный редактор газети «Народне слово». Вітаємо вас. Дякуємо, що знайшли можливість до нас приєднатися. Тож, Валентина Васильна, що будемо готувати? Я бачу, у нас досить несподіваний набір. Так. а він досить алкогольний, смію так сказати. Але тим не менше є щось і для діточок, я так розумію. Ні. Так? Це, це для буде, батьків, це, це для буде, дітей. Буде, ні, це буде поєднуватись. <гум> справа в тому, що на новий рік так. є така проблема, що люди випивають трошки більше ніж треба. Я думаю, ну, я що навіть, люди не думають, що є, це проблема. є навіть така, така, знаєте, така. бувальщина что uh -huh. пришел человек зайшов Перед новим роком тільки поздоровити сусіда, привітати з Новим роком, наступним. А то й сідай за стіл, оце випий, закуси. А тепер а, а, а ще а ні, вже не можна. Мені треба йти. Ні, то що ж про мене люди скажуть, якщо ти рази підеш? О боже мій, слухайте, ну це фактично про нашу кухню. Да, тому що хочу сказати, це приготовано. Приготували ми саме для того, щоб показати як можна менше угу. і як воно буде не дуже. Алкогольне так зрозуміло. І час новорічних свят. Тому і ще є одна деталь: так сталося, що на новорічні свята ми святкуємо ну у восьмій, збираються ну, десятій. І до 12-ї вже все трошки випили, трошки вже випили. Все, все, вже випили. не хочуть не їсти, ні. Тому це буде дуже легке. Ага, зрозуміло. То що, дайте команду відкривати шампанське? Відкривайте шампанське. Так, відкриваємо шампанське зараз, Валентина Васильовна, поки відбувається цей процес. Хотіла би у вас поцікавитися, власне, які у вас, у вашої родини, є новорічні традиції. Зрозуміло, що всі готують. От буквально перед вами у нас побувала і ваша доня Оля Степанова, яка також є продовжувачем ну, такої журналістської Династії, так, і вона така Нарка завзята така. Знаєте, вона розказувала нам цілу низку таких історій, рецептів. Ну загалі ну, хоче дуже цікаво. вас? це прийнято да, готувати люблять, але я хочу сказати, в нас не прийнято на новий рік багато їсти. Ага. От готувати великий стіл у нас не прийнято, тому що е, я хочу сказати, так сталося, що там десь вечерюють о шості, сьомій. Потім Секоновано. на новий рік готують. Е, зазвичай у нас е, подають на стіл скоріше тільки фрукти, якісь щось легеньке. Отаке, От що ми будемо зараз готувати. Угу. Прекрасно, ну все відкрито. Добре, так е, перший це буде два рецепти. Перший буде е, коктейль. А другий буде морозиво. Угу. А, я хочу сказати, що почнемо з коктейлю, тому що я не знаю, в якій е, стадії перебуває наше морозиво. Ну, ви бачите, Воно вкрите, вже... да, ми його трішки раніше ми його складаємо в таку, як ну, так, багатенько взяли. Багатенько, можна навіть іще більше. Так. Додаємо в коктейль. Дивіться, одну-дві ложки, не більше, горілки. морозиво. одну-дві. Досить. Пропорції вільні. Немало. Між іншим шипить. Давайте покажемо да. на камеру, як воно тут все так запінилося. Дивіться, дуже сподіваюся. Я, чесно кажучи, вперше взагалі зустрічаю таке поєднання напоїв і морозива. Це було так. так. Є ще коньяк, між іншим. Ви його ще Ні, не питають. Ні, це ще не треба. Так. Але тепер ми це маємо збивати. Ага. Це ми маємо збивати. Можливо, давайте ми я має... спробую щось. А, Анна, а, ви, може... а, ви... Може... Так. а ви керуйте. Так. Ой, триочки. Справа, твёрдая вашика. Ось мы выкладываем К мороженому. Просто элементарно добавляем немного коньяка и посыпаем корицей. Корица с сахаром в данном случае. Но если кто-то, например, не любит корицу или для детей вы готовите, например, ну детям вряд ли с коньяком. Uh -huh. Чем-то веселым. Вот мишки у нас жевательные, они яркие, красивые. По сути дела, новогодний. Угу, Все. Угу. Это блюдо, друзья мои, готово. Поверьте мне, что мороженое становится не таким сладким. И это блюдо Обалдеть. станет у вас потом со временем любимым. Казалось бы, готовить-то, собственно, нечего. Добавляем еще шампанского. Я чувствовала, что что-то не доложила. Да, что что не, ну так не это же Пеница как красиво, друзья так, мои. Посмотрите. Давайте, давайте. Так. Готовим бокалы. Так. И теперь... Так, а коньяк сюда не нужен? Нет, сюда ага. нет. Может. Здесь немного водки, шампанское, угу. мороженое. Пропорции произвольные. На глазок? На глазок. На, На. На. глазок, угу. прекрасно. Валентина да. Васильевна, вот как вы считаете, что является самым лучшим новогодним подарком для ребенка? Ну, для быть? внука, наверное, то, что он закажет. Игрушка, все равно игрушка. Что бы мы ни выдумывали, это будет игрушка. И я скажу, когда дети захотят, чтобы им подарили телефон, угу. то это тоже игрушка. А вы сами Деда писали Деда письма Деду Морозу? Вы знаете, такое? в те времена не практиковалось такое. А, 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 а как же вы давали знать о том, что бы вы хотели под своей елкой найти? Не знаю, нам дарили, мы не загадывали тогда желание. А может быть, загадывали, может быть, я не помню. Я скажу, что я запомнила один Новый год. Можно я расскажу? Конечно, безусловно. Я расскажу о нем, потому что он был такой очень трогательный. Так случилось, что, ну, конечно, каждый год у нас дома была елка. Мы жили во Львове, в центре города. И как-то так случилось, что отец был в командировке. При этом отец, у меня был фотограф, и ему было поручено сделать первую в Украине звукозапись. Вот, кстати, коллега ваш был. Uh -huh. Для этого он поехал в Вильнюс, изучил это дело. В Вильнюсе уже была звукозапись своя. Изучил. Приехал. И вот эта командировка была как раз под Новый год. И папа не купил елку. И мне было, наверное, лет 12, и вот представьте себе, в доме нет елки. Да, Новый год. Нет это как-то так было мрачно, это было так ужасно. И папа не успевал, потому что он приехал, и у него была работа или отчеты, я даже не знаю почему. Но как-то так случилось, что елки не было. И мы его ждем. С работы он возвращался после восьми всегда. И 31 декабря после восьми папа заходит в дом с елкой. И с небольшим горшочком, я так помню, цикламена, вот такого роза, розовые цветы, цветы маме, нам елку с братом. Я хочу вам сказать, мне кажется, что это был самый счастливый Новый год, что елка все-таки состоялась. Так вот... Мне кажется, что самый большой подарок детям это все-таки хорошая елка. Прекрасно, Валентина Васильевна. Прекрасная история. Мне кажется, она, знаете, это уже даже практически тост. Мы уже даже пожелание такое озвучили ну, да. своеобразное. Пусть у всех детей будет елка. Пусть у всех будет. Пусть у нас будет возможность организовать им хорошую елку, хороший Новый год всем детям. И все дети пусть позаботятся и о родителях, и о дедушках, бабушках, чтобы у них у всех тоже был Новый год как следует. Ну, попробуем. Безусловно, попробуем. Давайте. Ну-ка, слушайте, очень оригинальный вкус. Очень так необычно. Внешне и по консистенции напоминает тот детский молочный коктейль, который мы любили в зеркальном магазине, правда? Очень похоже. А по вкусу это слабо алкогольный, очень слабо алкогольный напиток. Вы знаете, даже немного на кефир похоже. Не знаю, может быть, это у меня извращенный да. вкус какой-то. Ну, потому что, наверное, кислая, кислая, да, кислоту может, придает. Может, шампанское. шампанское. Но скажу, что пропорции могут быть любыми, может быть, больше. Ну понятно. А а кто, кто чего любит, да? Может быть. Но вот три. Кто, кто любит шампанского, того больше шампанского, А теперь шампанское. я скажу, где я посмотрела этот рецепт. А где же? на телевидении а ну что ж, валентина Васильевна, спасибо вам огромное за хорошее настроение а это, а это попробуем а это безусловно надо тоже пробовать Нужно надо пробовать давайте пробовать да, пробуйте. так нужна ложечка нет у меня есть у вас есть ложечка, да? Ну да с мишкой да вот я попробую с мишкой значит напомним здесь мороженое коньяк сахар, корица а я большой а, можно корица можно с корицей можно э, друзья мои вот добавка сверху может быть может быть коктейльная вишенка может быть если вы делаете пьяную вишню может быть и то все что орехи. есть под рукой, по да. сути, вот, Лен, предпочтительнее mm -hmm. мне хотелось бы, чтобы было по Сейчас. Потому что здесь уже совершенно оригинальный вкус. А, И И маленькая ложечка. советую его, начинайте с того жидкого, что находится внизу. То есть с коньяку. Так, себе это лучше. уже не коньяк. Это уже не коньяк. Все понятно, это уже еда, да? Это уже не питье. В чем Кстати. суть? Мороженое перестает быть таким сладким, правда? Обалдеть. Оно перестает быть сладким и становится очень вкусным. Слушайте, вы превращаете традиционные вещи в нетрадиционные. Вы волшебница. Так еще. Мне всегда жалко хозяек на Новый год. Потому что. Угу. них а не нужны. было такого рецепта. Нет, потому что они стоят у плиты и много чего готовят, и так и напряженно. А это вообще требует минимум времени, угу. максимум эффекта. Я не знаю, что я буду готовить дома сегодня. Где-то ближе к 12. Вот это вообще рекомендую. Чрезвычайно вкусно, быстро, ну и, скажем так, празднично. Однозначно. Классно. Спасибо, Валентина Васильевна. На здоровье. Ну, ну что ж, а мы продолжим наш кулинарный марафон и чекаем на наступного гостя с наступным уникальным рецептом.